солнечный ребенок во мне живет, который рождает что-то вот такое вот очень, очень по-детски наивное, светлое. Ну, наверное, вот этот вот восторг, и не надо терять, что, что дано. Мамская всегда мне: Оля, ну давай что-нибудь такое. Это детишки, да. Вокруг меня всегда дети. Как-то вот чувствуют они меня. И очень любят, кстати, мои песни. Они все их поют, и просто это счастье. Поэтому, наверное, такой посыл вам даю. Сохраняйте внутри себя вот этого ребенка. Просыпайтесь с утра.